Мне очень захотелось создать уютную и теплую атмосферу в доме, и на помощь мне пришел обогреватель. Это электрический камин-обогреватель. Этот электрокамин не только источник тепла, но и стильное украшение нашего дома. Благодаря своей напольной конструкции его легко перемещать из комнаты в комнату. Он прост в управлении, есть удобный пульт, можно настроить температуру комфортную именно для вас. Можно наслаждаться видом огня, не беспокоясь о безопасности, а его стильный дизайн впишется в любой интерьер.